Nu putem citate. Я буду мучить вас немножко. Русский язык сложнее, чем палит. Вы знаете? Сложнее. Но мы будем читать. Да? Далее концентрация. Да? Передайте, пожалуйста. Мы будем мантра читать 10 минут. Да? 10 минут будем читать мантру. После мантры я буду вам объяснить. Да, правила практики медитации Випассаны. Давайте там еще там. Два, две девочки. Сюда. В этом уровне. Сюда. Я думаю, что он хочет нирвана один, да? Остальные еще не готовы. Я сам тоже не готов. Слушайте, я рекомендую. Кто выйдет в Тайване? Я в России буду. Давайте мантру читаем. Вам смешно, да? А я хочу плакать. Я хочу плакать. อัญชลีวันนาอภิวาทอัญชลีวันนาอภิวาทอัญชลีวันนาอภิวาทวันนาอัญชลีมันตรชิตายมิสเจนะในยัสสึกปาลีEsli vi ne uspevaete chitat na yasik pali, chitajte na pasmatite perevod na ruskom yasike, da? Esli vi ne kachite chitat, dajte perevod na ruskom yasike, prosto sidite ruki v poza anchali i zakroite glaza. I prosto poslushaite mantra vnimatelno. A mieste. Yasa Bhagavan Arahang Sammaya Sambuddhaya Savakato Yena Bhagavata Dhammaya Subhadipanno Yasa Bhagavato Savakasanghaya Dhammayang Bhagavantang Sadhammang Sasanghaya Ime isakare yatarangangar Andamayang putta bhikitingaroma se Putta varangandavarata diguna biyuto Etena sacha vachena vatayang sadhu sasane Putang me vandamane na yang punyang basutang ita Sabebe andaraya me mae sungta sate jasai Pakluan Kayena vachaya vacheta sava Pute kukamang bagatang mayayang Puto patikana tuachayantang Kalantare sangwaritungwa pute Поднимаем. Андамаянг таману сатинаянг карума се Савакату бхагавата таму Сандитико акарико ибасико Опанайико бачатан ветита повиньонг ити Andamayang tamay piketing karoma se
สวัสดิ์ตติกุณายโยกวัสเสนสโยโยมะกะปะกะปริยัติวิโมกะเปตุตัมโมกุโลกะปะตะนายตะตะตะริตะริวันดามังังดามังรังวรตัมมะเมตังธัมโมโยสัพพะปานินังสรณังเกมมุตตมังตุติยานุสติตานังวันดามิตังสิเรนังธัมมสังฆสัมมิตาโสวะธัมโมเมสัมมิกิสโรธัมโมตุกัสสกตาจาวิตาตาจาอิตาสเมธัมมสังฆนิยเตมิสรีรัญจิวิตัญจิตังวันดันโตังยริสัมมิธัมมเสวะสุธัมมตังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะวัตยังสัตุสัสเนธัมมังเมวันดามะเนนะยังบุญยังปัสสุตังอิตังสัพเพปิอันตรายามิมาเอสุงดัสสะเนปัญญมัยหันตมยังสังฆานุสตินยังกะโรมะเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนติกุณาติโยโตโยตัปปิโตอริยปุคคลสังฆเสโตสิลาติธัมมะภาวะราสยะกายะจิตโตวันดามังังดามริยานกนังสุสุตังสังโฆโยสัพพานินังสรณนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังปะคลุนอิมันตรกายนาวาจายวาเจตสวะสังเกกุกัมมังปะกะตังไมยายังสังโฆปฏิกันนาตุอัจฉยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะสังเกปัญญมัยแมนรุสกัมยสิกะชิตายนายตายายาวะเทวะอิริโกปินะปะติจัตตานะตายอาจามายังอภัยชเวกิตาวายโยปินดาบาโตบริปุตโตสุเนวะตาวายานามัตายานามันตานายานาวิปุสนายายาวะเทวายิมัสสะกายัสสติติยายาปนายาวิงสุปารติยาปรมัจจาริยานุกังอายายเอเตปุรานัญญเวทานังปฏิอังคามินาวัญญเวทานังนาอุปาเทสามิยาจาจเมภาวิสติอานาวัจจตาจปัสสุยโรจาติอาจมายังอปัจเวกิตาวายังเสนาสนังบริพุตังตังยาวะเทวะสิตาสัพพติกาตายาอุณาสัพพติกาตายาตังสมะกัสสวะตัตปะสิริงสัพพสัมปัสสนังปะติกาตายายาวะเทวะอุตุปริสยาวินโนตานังปะติสัลลานารามตังอายชะมายังอภัยชะเวกิตาวายโยกิลานะปัจจยาเปสัจจปริกะโรปริพุตโตสุยาวะเทวะอุปันนานังวิยาปฏิกานังเวทานานังปฏิกาตายาอภัยปัจจปรมัตตายาติปัสสลิตนิมันตระBudem читать, что
наши родители, да, наши предки, да, и наши кармические должники, и всем существом, да, все существа, которые находятся, да, на разных измерениях, получают короче кармы, которую мы будем делать через практику медитации. Андамаянгу тисанатита найката йопанама це Имена пунья камена упачая кунутара Айчари юбакара чамата пита чаятака Сурио чандимара чакуна вантана рабича Brahma Maraja Indaja Lopakala Jatevata Yamomita Manusa Jamachata Verika Bija Sabe Sata Suke Ondo Punyani Bhagata Nime Sukang Yati Vitang Bindu Kipang Babeta Vumatang Imena punya kamena imena utisena cha Kipangan sula peche watanu patana chetana Ye sandane inatamaya wanipana tomama Na sandu sabata ye vayata chato bhave bhave Ucu citang satipanya sanleko viryamina Marala banduna kasangga tunya virye sume Putati bavaro nato tamo nato varo tamo Nato bache kaputo jasangga nato taro mamang Te sota manu pavena Maroka Sangla Banduma. Хочу объяснить правила ретрита. Объекты, которые вы должны соблюдать. Да, не убивать, да, не убивать, не воровать, да, да, тут ничего нет, что воровать, да. А, третий, да, без интимной жизни, да, и тильоты, да, объект молчания не будем говорить, и пятый, да, не будем принимать спиртные напитки, наркотики и сигареты. Если кто-то курит, да, я не разрешаю курить, давай мне. Без сигареты, да, то привезли сигарет с собой есть. Слава Богу, нет, да. Да, поставьте, сделайте по отношению к Будде ваши сигареты. После ретрита возьмите обратно, хорошо? Будда не будет курить, да. Не курите, хорошо? Давай мне. А, и шестой мы будем кушать только один раз. Да. Завтра будет еды, то мне поставьте чайник, пожалуйста. Там вода как бодрый есть. Будем кушать только один раз в день. Да. В час. 13:00. И только вегетарианские пищи. Да. И овощи, и пищи, и фрукты. Да. Вегетарианские пищи, вегетарианские фрукты, да. Яблоки без червей, да. Да. Поэтому яблоки тоже вегетарианские. Там есть протеин, бывает. Да, это шутка. И слушать музыку, развлекаться тоже нельзя, развлечения нельзя. Поэтому и разговаривать по телефону тоже не все. Да. Дайте мне мантру, пожалуйста. А, не дайте. Кидайте. Что я хочу от вас? Потом. Я хочу ваш телефон. Дайте мне ваш телефон.
Напросто и 30 человек, 48 человек. Единственный человек, который не дал телефон мне, это Ирина Николаевна. Вот та женщина, которая там сидит. Она уже 13 лет ходит на ретрит, но все равно никогда не дала телефон. Вот. И ходит постоянно. И не дает телефон, и в коридоре постоянно какие-то сообщения. Я думаю, что кого-то она отправится, ну, смс-ку, а я пошел в кухню, а там, а я получил от нее сообщение. А я провожу ретрит. Она отправит мне смс-ку в кухню. Что такое? После ретрита 18 сообщений от нее. В течение 2 дней 18 сообщений. Вот, не сделай так, как Ирина Николаевна, хорошо? И телефон я соберу, да, развлечения, каники, кроме медитации. Каники, а практики медитации. Вот. Вы умеете, право, и читать долго эту книгу. Вот. Каника, 200, страница 207, начинается, 207, всегда, хорошо? Вы поняли меня, а потом следующий, да, следующий. И спонсор, как называется, косметики. Очень сильно косметики нельзя, понимаете, да? А потом я не могу терпеть, а потом выхожу из монашества, у вас будет плохая карма. Не надо покрасить немножко, сильно, да? Потому что соблазн для меня, я монах, я слабый. Я не могу терпеть, когда я вижу, просил девушку, я хочу уйти из монашества. Поэтому покрасить нельзя. А что я не уйду из монашества, нельзя покрасить. Хорошо? Это шутка. Да. Следующий, да, и место для практики медитации. Ну, я был в ленте, да. Я один раз люди пришли, молодой человек, один раз молодой человек и один раз молодая девушка. Они привезли, вы знаете, да, стол, как называется, матрас, который продают в ленте. Я смотрю, 1999 рублей. Вы понимаете, просто когда откроют коробку, и сразу, через 3 минуты, и сразу можно спать. Да. И у всех матрас, да, такой зерный монастырский, а у нее такая подушка. И подушки медитации она привезла специально. Есть один молодой человек, он у него тоже такой. Он дует, он забыл насос. И он дует. Все сделают по стиранию 108 ран, он пришел из второй этаж, мокрый. Я говорю, а где ты был? Он говорит, а чан чан ты? Он потом же говорил, ну, показал панцирь, язык тела, то у него подушка, никак не, у него матрас, и он думает, там футболки мокрые. Я надеюсь, что никто не привезли, да, такие, как называется, матрас. Попробуйте спать, да, спать, который есть, да, вот. И носить дорогие украшения нельзя. Да. Но если у вас крестик можно носить, да, или свадебный, как и кольцо можно, вы понимаете, да, или подарок от мужа можно. Но если муж богатый, он бывает подарил 15 килограмм золота, да, да, прямо как у моей собаки на улице тоже бывает. Но это, конечно, шутка. Я не думаю, что кто-то будет носить дорогие украшения, да. Это основные. И я очень прошу, да, давай не постарайтесь, не поднимать наверх. Если не перерыв, я часто буду сделать перерыв, но если нет перерыва, не поднимайте наверх. Если вы хотите спать, спите в зал медитации здесь, на, вот налево, вот, на ваш, да, направо. Для меня налево, а для вас направо. Вот. Или здесь спать, спите в зал медитации, свободно здесь. Да. И это все, это основное. Остальные медитируем примерно 12-13 часов.
Понимаете? Кушаем один раз. Да? И чай будет всегда, будет чай здесь, видите? Когда деревянный диван. Да, вот, видите? Около, как кулер, да, бутылка для воды. Вот будет всегда чай. И когда вы видите, то чайник пустой, поставьте в кухню туда. Понимаете, да? И в кухню, когда в столовой, нельзя ходить. Нельзя открыть коробку, холодильник, и ищет продукты. Да. Если ищет продукты, да, сырой капусты, неудобно. Да. Съел, стоял, кушал. Я буду кормить нормально завтра. Понимаете, да? И сейчас я хочу пригласить наши мастер медитации Юра. Объясните, как медитировать. Юра очень опытный. Да. Приветствую всех на ретрите. Здесь мы практикуем медитацию випассана через медитацию дыхания. Да? Вот. Есть несколько вариантов. Ну, во-первых, здесь важна поза. Да? Мы сидим обычно в полном лотосе, кто умеет. Это когда обе ноги наверху, да, на бедрах, обе ступни. Потом полулотос, когда одна нога на другой. Да? Либо четверть лотос, когда ноги перед собой, да? Как по-турецки. Вот. Также можно сидеть на коленях, как вы сидели во время мантры. И, соответственно, руки мы держим. Ну, есть несколько вариантов, как можно держать руки. Самый классический – это вот как держит Будда, да, в области низа живота. И вы можете касаться большими пальчиками друг друга. Когда вы касаетесь большими пальчиками друг друга во время медитации, вы можете оценивать свое состояние. То есть они должны касаться друг друга. Если они расходятся, значит вы расслабились. И если вы слишком сильно давите друг на друга большими пальчиками, значит вы перенапряжены. И ваше состояние должно быть спокойное, ровное, внимательное. И пальчики должны просто касаться друг друга, не давить и не расходиться. Вот. Другая возможная поза – это руки на коленях. Так, так. Дальше вы закрыли глаза и наблюдаете за дыханием. Мы рекомендуем вам использовать бирманский вариант. Это самый простой и понятный вариант. Это наблюдать за движением стенки живота. Как живот уходит внутрь во время выдоха и наружу во время вдоха. И отмечать изменения состояний вдоха, выдоха. Можно про себя повторять, если вам это помогает. Например, раз, раз, раз я выдохнул, раз я вдохнул. Да? Можно повторять вдох-выдох. Другой вариант наблюдения – это наблюдать за тем, как воздух ходит около носа, но это сложнее. То есть как потоки воздуха проникают во время дыхания и выходят из носа во время выдыхания. Вот это тоже классический буддийский вариант. Собственно, стараемся наблюдать за дыханием, и если ваше внимание уходит от дыхания, вы обращаете внимание на то, куда отвлеклись, наблюдаете немного за своим отвлечением, пока
не сможете вернуться обратно к дыханию или пока само отвлечение не уйдет, вы можете несколько раз, например, 3 раза повторить объект, на который вы отвлеклись. Например, если это боль, вы можете повторить боль, боль, боль. Да? То есть наблюдайте за тем объектом, на который отвлеклись. И потом, когда он уходит, когда вы вновь свободно можете вернуться к дыханию, снова наблюдаете дыхание. То есть всегда возвращаемся к дыханию от всех мыслей, от всех ощущений, от всех отвлечений, возвращаемся к дыханию. Все, я уснул. Да. Попробуем медитировать 3 минуты. Да? Недолго. Попробуем, как Юра рассказывал, да? Попробуем медитируем. Получится, не получится, не страшно. Самое главное, что попытаем, да? Постараем, да, медитировать. Вы не думаете, что если медитация будет очень хорошо, если долго снимает. Это не факт. Я 40 лет медитировал, и до сих пор медитирую. И не каждый день у меня хорошая медитация. Понимаете? Да? Поэтому попробуем, да, медитируем всем. Мы закончим 10 часов, давайте 10 минут медитируем. И я буду говорить с вами еще 5 минут перед тем, перед сном.
Сейчас мы закончим. Я уже объяснил, что обет молчания очень строго. Не начинайте разговаривать ни с кем. Да? Не разговаривать ни с кем. Надо войне это долго. Или нет, я не знаю, но я думаю, что это хорошо, когда не разговаривать до войне. На постоянно любимый, любимый, на дома, да, любимая. А здесь не надо разговаривать с кем. Да? И завтра, да, инструкция практики медитации я буду объяснить. Кроме объяснения, которые я буду сделать, объяснить завтра, еще я дам книгу, вы будете совместно читать вместе. Да? Будет именно слово Будды о практике медитации. Называется страница, вот в этой книге, страница 207. Или вы хотите знать, как медитировать здесь? Хорошо, вы поняли, да? И сегодня, да, обычно простирание. Я не буду, что вы сделали простирание, да? Не надо сделать простирание сегодня. Может быть, завтра вечером вы будете делать простирание после перед сном. Да, после практики медитации с 11 утра до вечера, да, 12 часов медитации, а потом простирание. Физические упражнения немножко. Уменьшаем целлюлиты чуть-чуть. Вы знаете, целлюлиты? Да. Это шутка. Да, что завтра много и медитировать, и завтра вечером еще простирание 108 раз. И сейчас давайте на колени, да? Поклоним Будде вместе. И сегодня закончим. Первая страница, вторая часть. Вторая страница. Вторая часть. Вместе Анджали. Араҳам саммā сambuddho bhagavā Буддхам бхагаватам адивадени Саввакато bhagavata dhammo Sūpāsipanno bhagavato savaka sangho sangham namāmi. Передайте мантру, пожалуйста. А кто хочет кушать сейчас немножко? Потому что после работы не успели кушать. Есть? Да? Будет еды. Тогда через 15-20 минут я принесу еды чуть-чуть. Тонко не разговаривайте, хорошо? Ирина Николаевна будет начать разговаривать с вами, будет рассказывать разные истории, не послушайте ее. И телефон отдайте, пожалуйста, прямо сейчас. Немедленно. А, извините, пожалуйста, кто тебе привезли анкеты? Есть? Да. А кто не привезли, есть? Тогда надо заполнить анкеты. Анкеты дайте, Юра, пожалуйста. Есть. Там ручка на подоконник. Эй, здесь. Отдайте телефон, пожалуйста. И анкеты. Дайте.
Дисплей надо поменять. У кого дисплей надо поменять? Я рекомендую экспресс-сервис на Московском, напротив Макдональдс, подвал. Скажите, Ачан Чатри, буддийский монах, делает скидку 50%. Кто живет? У кого-то? Давайте я поменяю. Don't trust anyone. No. That's Кто не привезли стакан с собой, есть? Да? Сейчас я дам. И надо респонсор, давай не сохраним. Надо вспомнить, какой цифры. Есть? У кого нет? Есть у вас? Есть у вас? Все отдали телефон. Thank you.
Не отдает. 13 лет не отдает телефон. И самое главное, не отдает телефон и отправит мне смс-ку. Я когда сделал себе перерыв, я пошел в кухню, смотрю телефон, смс-ки от нее. Сидит в коридоре, отправит мне смс-ку. А кто надо позвонить домой, позвоните сейчас. Или отправить сообщение. Надо выключить. Если вы еще не выключили, надо выключить. Да, если вы еще не хотите спать, можно возьмите книгу читать. 11 часов ровно, я выключу свет. Да, книгу возьмите оттуда. Сейчас я возьму. Кто хочет. Возьмите читать. По часа перед сном читать. Сейчас будет фрукты. Кто любит компот? Кто хочет компот? Есть? Завтра будет. Телефон я отдам в воскресенье, 6 часов. Хорошо? До свидания. Здравствуйте.
А, матрас хватит наверху, да? У всех есть свое место? Сколько человек? Двадцать пять есть? Сложно. Не сложно. Легко считать, да? Если на тайском, на тайском языке, наверное, сложно читать. Слава Богу, что на русском. Страница 207 начинаем. จันมานวดให้ทำงานนวดมือก็จะได้เห็นมวยวราชรู้สึกมันคันทั้งวันน่ะคันเลยใช่ไหม
жизни очень короткая. Вы знаете об этом? Нет? Надо успевать сделать хорошую карму. Сапапапаса акаранам. Не сделай всяких нехороших карм, не сделай. Понимаете, да? Кусласу пасамбата. Делаем только хорошие кармы. Плохие кармы не сделайте. Делайте только хорошие. И третий, да, сачита париота пананг, это значит purify your mind. Очистить ваше сознание, ваш ум. Mind, ум. Чистить. Не сделать плохие кармы, сделать только хорошие и очистить карму, очистить сознание. Люди очень много не верят в закон кармы. На самом деле больно. Не больно, что он сделает, но больно, что люди не верят в закон кармы. Понимаете, да? Много сделать нехороших кармы и не думать, что результаты будут. ตรงนี้มันคันคันมันคันเพราะอะไรไม่รู Юрий, вы можете выключить крышку на плите? Пожалуйста. Фрукты возьмите, пожалуйста. Фрукты. Пока дают. กรรมเนี่ยมันทำให้เกิดใช่ไหมพ่อแม่กับลูกนี่กรรมนี่หนักเหมือนกันนะถูกต้องกรรมมันเกี่ยวข้องกันหนักมากถูกต้องครับแต่บางคืนนี่ลูกคลอกออกมานี่หน้าตาไม่เหมือนกันนิสัยไม่เหมือนกันถูกต้องครับอาตมาพี่น้องเก้าคนไม่เหมือนกันทุกคนต้องเปลี่ยนกันด้วยยมสปัตรุกายลิสสิตรอยส์ยส์
Ирина Николаевна, вам не все кушать много, потому что они ловят, будут ловить по сколько калорий вы кушаете. Люди с приборами, они будут ловить вас. И они нас знают, откуда, сколько калорий, сколько еды вы кушаете. Чем больше вы кушаете, тем быстрее они найдут вас. Осторожно. Пусть они ловят других людей, не вы, не вас, хорошо? Пусть другие люди кушают, а вы поменьше кушаете. Вы поняли? Нет? Вы поняли? Слава Богу. И сладкие не все кушать. Чем больше сладкие, печенье, пирожки, пирожные, торты, они будут быстрее ловить ее. Они знают, в какой квартире она живет, в каком доме, в каком районе. Поэтому осторожно. Она думает, что это шутка. Нет. ดีขึ้นดีมากคันเชื่อจะกบต่ะ yes จะใส่งานตนยืนนั่นเองก็แล้วก็ไปดูมาเจอนะเวทมนตรีที่จะยึดสัตว์รุ่นนี้เฟสไปยึดยึดพูดแต่เชียร์นัสไนต์สตอสัตว์รุ่นนี้เฟสไปอุชาสันนารีทรีตพี่ชุดดักลาดะนัชานิกสบายไรต์อินฟอร์มาเซียPoэтому не все разговаривают с ней. Потому что сразу, когда вы разговариваете с ней, сразу приедут как на службы. И они знают, они любят ловить ее как на чистоту сознания. Да, и знают сразу, она будет, не будет на ретрит. Они, где она находится. Разговаривая с ней нельзя. Вы поняли меня? Сразу, когда вы разговариваете с людьми, сразу они прибегут. Прилетают прямо на Lexus и забирают вас. Хорошо? Самое главное, не надо сладкий кушать. Дайте телефон. Не дадите. Там крешка готовы, готов на плите кушать, корешки, или вы не успели кушать, после работы вы приехали, и будет еда только завтра в час дня. На плите, хорошо, можно кушать.
Или надо, я могу привезти сюда. นิ้วนี้สำคัญได้จะมันจะตะกันมาได้ข้าวหลุดเนี่ยดีนั่นเองเดี๋ยวทำมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวมาอาจารย์รอ Кушайте, пожалуйста, гречку.
Ложка есть там? Ирина Николаевна, возьмите ложки. Несколько китайских. วันนี้อาจารย์ไม่ได้ไปไหนคุยเฉยๆทราบแต่พูดดีๆดีปกติอยู่Ирина Николаевна, сидите на пол. Только Ирина Николаевна на пол, остальные можно. А если вы сидите на подоконнике, видно, что вы здесь, поэтому лучше на пол. Им видно. А вы куда пришли? Ирина Николаевна, тарелка возьмите еще. Тарелка. ชี้แจงว่าต้องถือศีลเท่าไหร่อะไรผมเห็นที่กรอกแบบฟอร์มด้วยต้องกรอกแบบฟอร์มเพราะบางคนถ้าไม่กรอกแบบฟอร์มเนี่ย กรอกแบบฟอร์มเท่ากับเห็นชอบบางคนมาแล้วนั่งสมาธินานแล้วกลับไปเนี่ยไปเขียนคำร้องแจ้งความเราว่ามีดังนั้นเนี่ยกันไว้ดีกว่าแก โทรศัพท์เก็บเข้ากระเป๋าไม่คุยโทรศัพท์กิจกรรมนี้ประมาณกี่วันวันอาทิตย์ตอนค่ำเลยจันทร์กับวันไหนวันอาทิตย์กับวันอาทิตย์อ่ะที่16อ่ะวันอาทิตย์ที่16อ่ะเห็นน้องดาวที่16ไม่ใช่เดี๋ยวสิเอออยู่ใน14 15 16แล้วจริงอ่ะเกือบหลงวันแล้วเกือบได้อยู่ตอนหนังสือที่อาจารย์ให้แจกให้อ่านเนี่ยมีอยู่สองอันแรกคือหนังสือสวดมนต์อันที่สองเป็นหนังสืออะไรเป็นหนังสือคู่มือปฏิบัติก็เรียกว่ามหาสติปัฏฐานสูตรคู่มือปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเมื่อชาวรัสเซียถึงได้สนใจที่จะศึกษาเรื่องวิปัสสนาจริงๆไม่ใช่เฉพาะคนรัสเซียตอนนี้คนทั่วโลกก็สนใจเรื่องพุทธศาสนาพุทธศาสนาให้คำตอบ
ี่ยวกับชีวิตได้ดีศึกษาพุทธศาสนาในไม่ใช่ในแนวของความเชื่อแต่เป็นพุทธศาสนาในแนวของการปฏิบัติในแนวของในแนวของปัญญาหลักๆที่อยู่3-4วันเนี่ยพระอาจารย์ให้ทำอะไรบ้างนะครับกล่าวให้นั่งสมาธิสวดมนต์ให้ฟังเทศแต่เน้นหนักก็คือการปฏิบัติวิปัสสนาให้พิจารณากายเวทนาจิตธรรมแต่การเทศตลอดพระอาจารย์เทศเน้นหนักไปในเรื่องใดครับกับทุกคนเทศส่วนใหญ่เน้นหนักเป็นในเรื่องของ อริยสัจ4มรรคมีองค์8ปละ5อินทรีย์5โพชฌงค์7นะแล้วก็โพธิปักขิยธรรม37นี่คือเน้นหนักเรื่องนี้แล้วก็เน้นหนักเรื่องการพิจารณาสุภาอสุภาษิตเน้นหนักในเรื่องอนุสติสิทธิ์แต่ที่หนักจริงๆก็คือให้พิจารณากายเวทนาจิตธรรมให้พิจารณามองเห็นกายว่ากายของเราเนี่ยมันเป็นต้นเหตุของความทุกข์ยังไงเวทนานั่งแล้วปวดนี่เป็นยังไงมองเห็นสัจธรรมโดยผ่านความปวดใช่ไหมนั่งจนปวดแล้วเห็นนี่ทนปวดจนเห็นสัจธรรมว่าจริงๆเนี่ยกายนี่ไม่มีอยู่จริงนะเวทนานี่ก็ไม่มีอยู่จริงใช่ไหมเวทนาไม่มีอยู่จริงจิตเนี่ยก็พิจารณาจิตตานุปัสสนาก็พิจารณาตามหลักมหาสติปัฏฐานสูตรตามก็พิจารณานิวรณ์5อริยสัจ4พิจารณาส่วนพิจารณากายก็กายเวทกายานุปัสสนาก็คือพิจารณาว่าร่างกายของเรามันมองให้เป็นอสุภะยังไงร่างกายของคนเราจริงๆก็ไม่มีอะไรเรามองว่าร่างกายของเราคือของเราแต่จริงๆมันไม่ใช่ของเราใช่ไหมยันกดตาหน่อยตัวสับหายเลยตัวสับหายไปเลยไอโฟนหายนะสงสัยได้อาจารย์ได้ไปหาเจ้าภาพซื้อหัวเว่ยแล้วแต่ไม่ใช่ซื้อตอนนี้นะอาจารย์ไปหาเจ้าภาพอาจารย์ตอนนี้อยู่ในช่วงรีแลกซ์ใช่ไหมครับที่เขาเห็นเขาดื่มเขากินตอนนี้คือบางคนเนี่ยเขาเลิกงานแล้วไม่ได้กินข้าวมาแล้วพรุ่งนี้มันต้องฉันมื้อเดียวต้องทานมื้อเดียวไงก็เลยทำก้าวนกให้เขากินหน่อยนะเผื่อท้องไว้หน่อยนึงพระอาจารย์พูดถึงรูปแบบของการสอนธรรมมาถึงต่างประเทศเนี่ยก็ต้องเป็นแบบร่วมสมัยหรือเปล่าครับไม่อาตมาพยายามประยุกต์นะครับผมพยายามประยุกต์ให้มันทันสมัยแต่ในขณะเดียวกันประยุกต์ให้เข้ากับวัฒนธรรมสังคมรัสเซียแต่ว่าก็พยายามเน้นเรื่องการปฏิบัติให้มันหนักแน่นก็คือพยายามรักษาต้นแบบเดิมที่มาในพระไตรปิฎกแต่ก็ไม่ใช่เป็นพุทธแบบป้าคลั่งอะไรเงี้ยครับที่นี่คนรัสเซียส่วนใหญ่รู้จักต้องจองหลายเดือนนะที่มาเนี่ยไม่ใช่มาได้นะ
ม่ใช่อยู่ๆแล้วมาไม่ใช่ต้องจองที่ล่วงหน้าความจุประมาณสักกี่คนครับมันจุได้มากที่สุดก็คือ50-60คนแต่ถ้ามารับจริงๆก็ประมาณ30เนี่ยขนาดเนี้ยกำลังดีถ้ามากกว่านี้แล้วมันรับไม่ไหวคุณจะเบิกสวยไม่เสียตัวฮะพูดดังๆได้ผมสังเกตเห็นว่าทุกคนจะต้องไม่พูดหรือเปล่าครับอาจารย์เหมือนเขาอ๋อไม่พูดคือศีลเงียบแล้วก็เหมือนไม่มองตาใช่ทำไมจะต้องไม่ให้พูดครับอาจารย์พูดแล้วจิตมันฟุ้งอ่ะมันกำหนดอารมณ์ไม่ค่อยได้แล้วก็ดูเหมือนทุกคนเวลาย่างก้าวเนี่ยจะค่อนข้างจะระวังมากเลยครับใช่ใช่ทำไมเขาถึงตั้งใจมากอย่างนี้พระอาจารย์ผมไม่คิดว่าชาวต่างชาติจะตั้งใจขนาดนี้เป็นเพราะอะไรครับก็แสวงหาอยู่พี่ใจก็ว่าแสวงหาเมื่อเขาเจอจริงที่ก็แสวงหาเขาก็ตั้งใจเรื่องของคนรอบข้างเขาเดิมเขาไม่มีศาสนาหรือเปล่าหรือว่าไม่มีอะไรให้นับถือหรือเปล่าเขาก็มีนับถือศาสนาของเขาศาสนาที่มีไม้กางเขนเป็นเครื่องหมายศาสนาของเขาเกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียวจบกันที่ตายพระอาจารย์เบื่อไหมท้อไหมฮะเหนื่อยมีเพลียมีแต่ไม่เคยท้อนะอะไรคือสิ่งที่พระอาจารย์ยังอยู่ได้แล้วโดยที่บอกว่าไม่ท้อแล้วก็มากกว่าความตายแค่ครั้งเดียวหัวใจไว้ใจพลังศรัทธาที่มีต่อพระพุทธเจ้าโดยส่วนใหญ่ก็นิสัยดีรักความสะอาดสงบเรียบง่ายไม่จุกจิกจู้จี้ก็โดยทั่วไปเขาก็ดีนะแต่มาคิดว่าถ้าคนรัสเซีย100คนกับคนไทยมา100คนมายืนดูคู่กันเนี่ยแล้วให้เลือกว่าชนชาติไหนดีที่สุดใช่ไหมระหว่างสองชาติเนี้ยต่อมาคิดว่ารัสเซียดีกว่าความระเบียบวินัยความรับผิดชอบความซื่อสัตย์การรักษาวาจาการรักษาคำพูดรัสเซียเสียอย่างเดียวกินมากไปหน่อยดื่มมากไปหน่อยศีลข้อที่5ข้อหื่นก็ไม่มีเท่าที่มาเห็นเนี่ยเป็นช่วงวัยพวกเท่าวัยรุ่นวัยทำงานทั้งนั้นเลยใช่ๆส่วนใหญ่เขาสนใจกันเร็วมากเลยนะครับใช่แต่เดี๋ยวความเป็นช่วงวัยปกติว่าน่าจะสนใจในหลักธรรมคำสอนเนี่ยหรือแนวทางชีวิตก็คือต้นบั้นปลายสุดท้ายแต่ทำไมเขาถึงสนใจได้ไวขนาดนี้ครับในช่วงวัย
ไม่สนใจในวัยหนุ่มอย่าไปสนใจตอนไหนไปสนใจตอนตายมันทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องสนใจตอนหนุ่มแบบเนี้ยอาตมาอยู่ที่นี่เป็นอยู่คนโอดีมากเลยอยู่คนรัสเซียใช่ไหมมันก็ซึมซับอะไรที่เป็นรัสเซียไว้เยอะกิจกรรมแบบนี้พระอาจารย์จัดมาแล้วกี่ปีครับ13 ปีแล้วเขานอนยังไงครับพระอาจารย์ก็กังวลมีห้องนอนผู้หญิงห้องนอนผู้ชายเจ็บแล้วก็ไม่ต้องใส่ชุดขาวเนาะก็ให้ใส่ชุดเทาใส่ชุดเทาใส่แต่ไม่ให้ใส่สีฉูดฉาดพยายามไม่ใส่สีที่มนๆหน่อยนึงชุดขาวก็ไม่ดีไม่อยากให้ใส่ชุดขาวครับชุดขาวมันยังไงอ่ะมันสกปรกอ่ะมันเลอะง่ายมันเลอะง่ายก็ใส่ชุดเนี้ยดีที่สุดสะกิดก็ผิดนะตอนนี้ก็นอนเตรียมตัวนอนพรุ่งนี้เช้ากี่โมงนี้ครับพรุ่งนี้เช้าก็6 โมงตรงFacebook Live เมื่อวานมีคนคอมเมนต์ว่าเดานะครับว่าตอนนี้ก็หลับไม่เมื่อวานมีคอมเมนต์แปลกๆนี้